идет борьба со злом. Только скажите, на помощь придем. Мы спасем, целый день спасем. Мы спасем, целый день спасем. Ночами выручаем, спасаем. И рифму подбираем. Мы спасем, целый день спасем. Мы спасем, целый день спасем. Кэтбой и уменьшитель. Скорей! Мне не терпится покачаться на качелях. Фжух! А мне нравится карусель. Да, это прикольно, но я пойду на площадку для больших детей. Ты шутишь? Ты ведь еще не дорос до той линии. Конечно, дорос. Поэтому сегодня я отправлюсь на веревочный мост и на рукоход. Это будет потряса... А? Эй, что случилось с площадкой? Здесь все стало совсем крошечным. Да, линия теперь совсем низко. Я могу играть на площадке для больших детей, но здесь все маленькое. И не только здесь! Смотрите! Что? А? Надо выяснить, кто это сделал и почему. Герои в масках спешат помочь. Вперед, герои! Это наша ночь! На город опускается ночь, и отважная команда героев бросает вызов гадким негодяям, чьи злодеяния пора остановить. А Майя превращается... в Олет! Да! Грег превращается... в Гекко! Да! А Коннор... Герои в масках! Пусть все стало маленьким, но я еще большой, и я выясню, что происходит. К Кэтмобилю! И тут кое-что уменьшилось. Взгляните на тот фонтан. И на знак. Что? Ящерки в ящике! Смотри! Вперед, герои в масках! Мы должны выяснить, кто за этим стоит. Ромео! Привет, герои в масках! Значит, ты это устроил? Нет! Это я! Ночной ниндзя! Ты это устроил? Нет, не он! Я изобрел уменьшитель! Да, ты его изобрел, но не можешь использовать! О чем ты говоришь? Я нажимаю на кнопки! Но шланг направляю я! Давай-ка что-нибудь уменьшим! Хорошо. Если честно, мы пока только тренировались. На самом деле, мы хотим кое-что другое уменьшить. Вас! Нас? Да! Если вы будете крошечными, то я, наконец, смогу захватить мир! Я превращу вас в москалина, крошечных и беспомощных. И вы будете мне служить. Здорово, да? Не так здорово, как захватить мир. А вот и так. Не так. Не так. Не так. Не так. Эй, вы зря спорите. Потому что ничего у вас не выйдет. Я большой мальчик, и никто не уменьшит меня и моих друзей. Пора вернуть всем вещам нормальный размер. Вперед, герои в масках! Осторожней, Кэтбой! Не волнуйтесь, я справлюсь! Ха! Сейчас ты станешь малышом! Кэтбой! Это кошмар! О, посмотрите на этого котенка! Один уменьшен, осталось двое! За ними, ниндзя Лино! Мне
голос. Он писклявый. Мы поможем! Мне не нужна помощь! Хоть я сейчас и маленький, на самом деле я большой, и я это докажу! Суперскорость! Какой? Эй, отпустите, противный ниндзя! Пусть он потанцует! Что? Я не хочу танцевать! Но из тебя выйдет замечательный танцующий Маскалина! Ха-ха-ха-ха! Мой план гениален! Но не настолько, как захват всего мира! О чем ты говоришь? Ты видел этот танец? Да, он забавный! Но когда я захвачу мир, то смогу делать все, что захочу! Используем суперкамуфляж! Зачем что-то делать, когда можно просто смотреть на этот танец? Ты спасен, Кэтбой! Летим отсюда! Что вы уставились? За ними! Черепашки в рубашках! Нам нужен план! Причем простой, ведь ты теперь маленький. Не такой уж маленький! Я все еще ваш лидер! Вперед! Это просто катастрофа! Может, я поведу Кэтмобиль? Не бойся, Кэтбой. Мы сделаем тебя прежним, но нам нужен план. У меня есть план. Будем ездить вокруг злодеев, пока у них голова не закружится. И тогда я захвачу уменьшитель. Но уменьшитель большой, а ты очень, маленький. Не волнуйтесь, то, что я стал чуть меньше, не значит, что что-то надо делать иначе. Вперед! Значит, скрылись! Где герои в масках? Сделай так, чтобы у них голова закружилась! Что? А ну, слезь! Ты толстый ниндзя! Кого ты назвал толстым? Неуклюжий уволень! У-ху! Да! Что? Хоть он и маленький, он смог! О, нет! Я стал еще меньше! Верните уменьшитель! Где Кэтбой? Совиное зрение? Кэтбой! Что случилось? Я сам виноват. Теперь я маленький и совершенно бесполезный. Ты не бесполезный. Ты можешь помочь нам вернуть уменьшитель. Как? Я же крошечный. Кэтбой, я тебя не вижу. Я ведь на него не наступил. Видите? Я настолько маленький, что почти не видим. Стоп, я знаю. Вместо того, чтобы расстраиваться, мы можем это использовать. Если будем действовать вместе! Настало время героев! Этот танец ничего. Но с крошечным Кэтбоем было забавней. Эй! Пожалуй, я уменьшу ниндзялина. Ты даже не знаешь, куда нажимать! А ты не можешь направлять шланг! Еще как могу! Не можешь! Могу! Ну ладно, хватит! Давайте сюда шланг, злодеи! Вот тебе шланг, пташка! Хватайте их, ниндзялино! На помощь! Сейчас мы тебя уменьшим! Совиное зрение? О, что ты делаешь? Меня что-то щекочет!
заканчивать. Отличная работа, герои в масках! Осталось лишь увеличить все, что они уменьшили. Теперь уменьшим уменьшитель, чтобы он исчез. Есть! Герои в масках! Вот эта ночь! Мы снова всем смогли помочь! Ты точно выше этой линии. Да, так что ты можешь здесь играть. Да, но лучше я подожду, пока и вы сможете здесь играть. Идем, покатаемся на карусели. Пока я не стал слишком большим. Да!